Системі координат, в якій по осі посіях відкладається про житті роки, а по осі ігри досягнення, Успіхи, висновки і решта накопиченого життєвого багажу. Що вже й казати, що графіки бувають ой які різні. Якби мені довелося будувати графік для наступного героя програми, герої нашого часу Вадима Кутішенка, він швидше за все мав би вигляд експоніціальної залежності, в усякому разі, в плані спортивних досягнень. Вадим Кутяшенко почав займатися вільною боротьбою 10 років тому. І як часто буває до спортивної секції клубу Факел, він прийшов за компанією з другом. В результаті друг зовсім скоро полишив ідею стати борцем. А Вадим і понині виснажує себе щоденними тренуваннями. Ми пішли з ним, це був 2006 рік, після 2 класу літом. Я пішов. От. И с тех пор с 2006 года я начал заниматься. Это уже 10 лет практически, да? Ну, к Июня будет, да, 10 лет уже будет. Теперь. Слушай, когда ты сразу пришел заниматься борьбой, ты вообще мог подумать, что через какое-то время ты станешь мастером спорта, и спорт станет для тебя всей твоей жизнью? Мне кажется, что я тогда об этом еще не думал. Для меня это, я был еще маленький, для меня это было как бы увлечение просто. Вот. Я сначала, ну, в основном тренировка была, после тренировки здесь много баловался, играл. Вот, я еще о таком не задумывался. Но просто много, здесь очень много людей перезанималось, и они как бы приходили и уходили. Но мне, ну, я как бы хотел, не хотел уходить. Вот, я хотел дальше заниматься, вот, меня это как бы раздражало. Когда он пришел, там, что ему не понравилось, он ушел. Вадим стверджує, що дуже багато спортсменів проходять через небажання тренуватися, бажання кинути все під три чорти. Перший тренер Вадима також згадує, що наш герой не один раз знаходився на цій межі. Це сумасшедші стреси, коли да собі на готовіся куди та там волнуешься, переживаешь, естественно, мысли, как у любого человека, да ну его, зачем, можно же поспать себя, не мучить, не гонять этот вес, даже это не покушать того, что хочется, нельзя, попить лимонаду уже тоже нельзя, там, с едой, там, по калориям и буквально там определенные виды продуктов, от которых совсем не наедаешься и плохо себя чувствуешь. То есть тяжело, очень тяжело, еще физически при этом нагрузки и плюс морально устало сумасшедший. Но потом это все проходит, когда получается результат, фарил и уже думаешь, что да, это все лупости, надо дальше работать, продолжать, и все будет нормально. А вот у Вадима был такой уже момент? Это у каждого спортсмена, это все было, и, и не раз у тех, которые действительно хотя бы были в сборной страны, это посещали эти мысли очень много. Как правило, спортсмены, которые там показывают результат, это очень сложные люди. Психологічні точки зору, мені кажеться, Фрейд би переписав своїх книг на цю тему. Проте усиллями чи то тренера, чи то долі Вадим залишався. Залишається і нині у спорті. На зональних змаганнях, які проходили на базі користення, Вадим з незбагненною легкістю перемагав суперників. Тим і привернув нашу увагу. Тренер Вадима Кутішенка на наше здивування з цього приводу розповів. Нині цей хлопець є членом юнацької збірної України з вільної боротьби. А легкість та невимушеність – результат дисциплінованості і іноді надзусиль. Є якась планка, вище якої Вадиму не прийде? Та нету таких планок. в принципі. Якщо людина працює, я ж вам говорив, що якщо він старається і розуміє, зачем він це все робить, то результати Будут вопрос какие, но ну, по-любому будут. Потому что самое главное – это себя преодолевать каждый день, а не на пьедестал – это все хорошо. Каждый божий день вставать и заставлять себя тренироваться. Ну, тут основной критерий какой – это работа. Если человек работает с раннего детства и очень много, мы там с ним ходили на 6.30 утра перед школой на стадион тренироваться. То есть представьте, ребенок, который хочет поспать, вместо этого тренер звонит, давай пивом на стадион, потренировались в школу и опять потренировались. Это очень тяжелый процесс, плюс уроки, плюс друзья, то есть у него практически не было и времени там где-то погулять, там походить, то есть очень много тренировались. Если же это каникулы, то почти полдня точно в зале сидели. То есть и вот отсюда вот и потом со временем От огромного количества роботи, і вирішується спортсмен. Можна трудом большим достигнути дуже багато. Звісно, якщо є талант від Бога, то человеку проще. Но самый главный критерій це дуже багато работать. Нині Вадим прагне потрапити до молодіжної збірної України. Богдан Гулаков каже, що мета цілком досяжна. зараз перейшов молодіжку, це вже інший вирост. другие немногие критерии, другие ребята уже, это ребята до 22 лет, 98 он чуть помладше их, поэтому еще годик-два надо поработать, чтобы притереться к этой новой сборной молодежной, и уже можно отсюда вот думать, попадем в сборную или нет, но для этого надо выигрывать Украину, чтобы попадать в сборную. А вообще было в его биографии подобное? Ну, конечно, он серебряный призер Украины, и чемпион Украины по вольной борьбе. То есть и в 32 он первый раз в Украине был вторым, он проиграл в финале Лазаре чемпиону мира. А в следующий раз мы были в Черновцах потом, он в 69 килограмм. че 66, че 69, не буду обманывать, он стал чемпионом Украины. И притом легко стал. Якщо говорити загалом, то батьки швидше були підтримкою нашого героя в бажанні займатися спортом. Проте були часи, коли пріоритети надавались навчанню і висувався ультиматум. Заставляли родителі бросить. Тобто були такі моменти, коли я вже думав, що все нужно вчитися. І я знаю, що часто багато люди зарабатують учора і не життя своїм образуванням. Ну, я пішов другим путем, все-таки переборовий себе. Вот, и обратно ну, начал заниматься, потому что я знаю, что ну, как бы для меня уже на данный момент борьба это все. Я без нее просто не могу. Я не похожу две недели, неделю, и у меня уже как бы ломки, я хочу вернуться в зал и поработать. Чи жалкує Вадим сьогодні, що, попри періодичне бажання все кинути і нагадування батьків, що навчання важливіше за спорт, він не залишив вільну боротьбу. Напевне, ні. Адже спорт багато дав йому у житті. Якби я не займався спортом, я був би зовсім другим чоловіком. Зараз я чувствую себе ну, хорошим Вот Хороший я человек, я думаю. От если ну, бы я не займався, не знаю, яких представлення я б я себе мав. Як не дивно, навіть спокійну впевненість, небажання конфліктувати і вирішувати конфлікти силою йому також дав спорт. Ну навіть не знаю, не буду набрати, але Я думаю, що в мене таких ситуації не було. Тобто Я знаю, що ми на коврі враги, а за ковром друзі. От, е такие ситуации, как бы, ну, были спорные моменты там где-то, вот, но до такого же не доходил, до такого, чтобы какая-то физическая какая-то расправа там или какие-то оскорбления, до такого не доходило просто. То есть меня никто не провоцирует, я никого не трогаю, вот, вот ты так То есть вот. сам ты не вступаешь в конфликты, вот, как бы... Нет, я люблю конфликты решать разговором. На сегодняшний день вот э, в чем тебе спорт помог? Ну скажу самое главное то что благодаря спорту я поступил в университет. Вот э, там также есть борьба вот и меня туда взяли для того чтобы я тренировался. Я знаю что если я буду там хорошо тренироваться э, то есть мне будет в университете намного легче. Вот помогают мне конечно деньгами. Деньгами ну, не не всегда, конечно, но э, на каких-то соревнованиях, может, какие-то спонсоры дадут. Вот. Бывает такое, там ну, немного, а бывает такое, что много. Вот. Тренер, конечно, тренер бегает, решает, чтобы помочь, мне там какую-то копейку выделить, Там где-то я поеду отдохнуть, чтобы мне дали какую-то копейку, чтобы я свои деньги не тратил. Вот. Э, спортивные костюмы, вещи тоже это благодаря спорту. Мне какие-то там какой-то костюм подает, какие-то новые борцов, ну, экипировку спортсмена. Вот. Ну, вообще, это одежда, ну, одежда, деньги, вот, университет. То есть можно говорить о том, что ты уже какое-то время, ну, что-то зарабатываешь, да? Ну, э, ходили такие э, слухи, как бы, что после того, как я выиграл чемпионат Украины, я буду получать там спортивную стипендию. Вот. Э, ну, это пока были слухи, но потом просто как бы в связи с тем, что в нашей стране там началось... Эти, в... Да, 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 да. То эти все, ну, такое поотменяли. Вот, ну вот э, с этого года э, тренер старший нас Александр Викторович э, договорился, чтобы я с марта месяца вот получал э, спортивную стипендию. А, что ты вообще думаешь о своих спортивных достижениях? Они есть? То есть ты их чувствуешь, что ты в спорте уже чего-то достиг? Ну, именно как бы для спортсмена, вот, и которые мои друзья спортсмены, тогда они это чувствуют, и я это чувствую, ну, как бы, это, ну, как бы малость, но я думаю, что я, ну, что-то уже достиг, тем более в нашем городе мало таких людей, которые, ну, поднимаются выше, вот. Ну, хорошо, ну, а что, что именно, вот, что ты считаешь достижением в своей спортивной карьере, что, какой, вот, вот там разряд или там что? Вот, что, что, достижение? Моя цель это, конечно, однозначно, как мне еще говорил тренер я с самого детства. Я хочу стать олимпийским чемпионом. Я как бы, ну, я хочу к этому идти, я стараюсь к этому идти. Я хочу стать заслуженным мастером спорта Украины, вот, чтобы меня помнили, чтобы ну, мной гордились. Вот. Это, я, ну, именно это я считаю ну, такое достижение конкретные, которые я хочу. А на какой ступеньке ты сейчас находишься? На данный момент я нахожусь на ступеньке мастера спорта Украины. Вот. Ну, чтобы идти выше, нужно бороться на Европах, на мир ездить. Вот. Ну, пока так, ну, сейчас в такой период то нету нет таких отборочных соревнований, но они скоро будут. Я надеюсь, что я буду выигрывать и ехать на Европу на мире, там только побеждать. А чего отказываться. Есть ли что-то, чем ты жертвуешь ради того, чтобы заниматься спортом и стать, я чуть-чуть я не вот верится, что ты станешь олимпийским чемпионом. Ну вот чем ты жертвуешь ради этого? Или это просто вот как бы жизнь сама по себе, спорт сам по себе и все, все нормально? Ну даже не знаю. У меня спорт тренировки, это на первом месте. Это знают мои родители. Я жертвую тем, не знаю. Я им мало помогаю очень. Мало. Потому что, то есть они уже знают. У меня там такое-то такое-то время тренировка, все, они мне в это время не побеспокоят, не побеспокоят никогда. Вот. Ну, чем еще? А друзья? А любовь? А учеба? А питание, вкусности всякие. Ну вот, что? Питание я себе не отказываю ни в чем. Я кушаю, что хочу и как хочу. Вот, любовь. Любовь это, когда есть любовь, то я стараюсь как бы в первые жизни любви рассказать о том, что для меня спорт, то есть она должна понимать, что это такое. То есть любовь. Друзья, конечно, если хорошие друзья, они всегда поддерживают. И наоборот... Ну, мотивирует к тому, чтобы я еще больше занимался. Вот. Ну, говорят, подобное притягивается к подобному. Среди твоих друзей тоже спортсмены. Девушка твоя обязана заниматься спортом и так далее. То есть вот как бы вокруг тебя люди тоже, которые повернуты на спорт. Ну, в основном я держусь тех друз друзей, да, которые спортсмены или хотя бы хорошие люди, вот. Большинство, да, большинство моих друзей это спортсмены или бывшие спортсмены, вот, но хотя бы на данный момент поддерживают какую-то физическую форму, вот. Ну девушка, девушка не обязательно, чтобы она была спортсменкой. Конечно, для для, для меня важно, чтобы она хорошо выглядела там, вот встречались девушки, которые вообще понимают твою э, ну как бы повернутость на спорте. Ну, были такие вот, э, особенно в зимний период, то есть э, когда я уже иду домой, уставший и темно, уже просто нет желания выходить куда-то и с кем-то встречаться. Вот. А там в другой какой-то период, то я всегда нахожу время на это. То есть там особенно ну, лето. Зимой девушка обижается, да? Говорит, как ну, я в основном зимой не завожу, Роман. Стараюсь не заводить. Зимой мне хочется, зима это зима, мне хочется побыть дома, где-то погулять с друзьями. Тренировки это, тем более, когда каникулы это по две тренировки, то есть на девушку тут просто времени не хватает. То есть у тебя такой летний роман? Да, в основном, да. Где-то на курорте. В основном, да, только летом. Я вихожу на ходу. З огляду на те, що нині зима, серце Вадима вільне, проте в повітрі вже пахне весною, а скоро літо. Проте і літо, попри романи і закоханості, основний час все ж віддається тренуванням. Хоча існує думка, що збоку видніше, проте важливо, що сама людина думає про себе. Наш герой каже, що основоположні риси характеру сформувалися у нього саме під впливом занять спортом. Ну, це, я думаю, в першу чергу можества. Я став більш таким серйозним, як как би. Бы. Я... более такой спокоен стал когда ты таким не был вот а сейчас как бы такой споко... спокойный человек ты думаешь ты из-за спорта М -м я думаю что да спорт он ну, как бы ну, старается ну, в спорте вообще человека э такая, такое такое главное качество как дисциплина должна быть вот я думаю что мы это эта дисциплина не, не присутствует Дої людини попереду все життя. І багато хто з однолітків Вадима Кутюшенка досить туманно уявляє собі своє майбутнє. Проте не Вадим. Яким ти себе видіш через 10-15 років? Ведь ну, спортивна кар'єра достаточно коротка. Ти не будеш до 50 лет чемпіоном мира, до пенсії. Що далі? Ну, пока на данный момент, вот, кроме спорта, я ничего своим, не вижу себя никаким. Я не вижу себя где-то на работе, каким-то там, я не знаю, каким-то бухгалтером или еще что-то такое. Я себя пока таким не вижу. Пока у меня есть возможность заниматься спортом, я им буду заниматься. И все возможное, что можно достичь, я постараюсь достигнуть это. Вот. Но потом уже, когда, конечно, там будет какое-то звание, там уже просто деньги будут сами руки, руки капать и... Сидеть дома, наслаждаться всей старостью. То есть ты, ты думаешь, что вот все-таки наступит этот момент, когда ну, деньги будут сами капать? Да, я хочу так. Ну, не знаю, с такими данными спортивными это в основном где-то работать охранником, каким-то телохранителем. Ну, я говорю, что работать охранником каким-то телохранителем. Вот. Э, мне много работ, предлагали охранникам работать. Вот я работал, то, что мне нравилось там, ну как бы стоять, наблюдать за порядком. Мне такое нравится. Вот. Ну, вообще, в, когда был такой еще более ну, мелкий, то хотел быть э, полицейским. Вот, хотел быть мне следователем каким-то. Вот, мне нравилось что-то там, что-то искать, копать, что-то выпрашивать. Вот, это все хотелось. Ну, со временем все равно. Понимаем, ну, я, я, понял, что это не мое. А сначала нужно чего-то достичь, а потом уже, да, конечно, спорт будет работать на тебя. Найголовнейшая перемога над самим собою, Це непорушна истина и этому також вчить спорт моя первая схватка ну как бы я занимался может где-то неделю только неделю и меня взяли на соревнования я много много еще чего не знал вот ну конечно я поехал и мой первый бой мне было страшно не, мне не было страшно вру потому что я, мой первый бой был против девушки когда такое оно было, ну, еще в те годы, ну, просто если было там, мало девочек, вот, то их ставили в категории к мальчикам. Вот. И такое, да, девочка, той девочки я проиграл. Это была моя первая схватка. Вот. И потом вторую я тоже проиграл. Но на данный момент эта девушка сейчас является призером мира, чемпионкой Европы. Вот. Она также из нашей Житомирской области, из города Малин. Вот. Ну, я не знаю, какие у меня тогда ощущения были. Конечно, было немного стыдно. Вот. Я еще после этого еще пару раз проигрывал. Но и выигрывал. Вот, потом уже. А уже на вторых соревнованиях я занял первое место. И эта лесенка пошла, пошла, пошла и поехала. Вот. Ну и что? И страшно никогда не было? Там ничего, было. Ну, там смотря как... Смотришь на соперника, если он э, там просто сидит, там, смотрит на тебя из-за то, конечно, ты понимаешь, что он тебя боится. если ты видишь, он на голову выше тебя, там, ну, бывают такие ощущения, да, когда страшно, бывает. Вот. Тут еще от тренера все зависит. Он все время говорит, чтобы я никогда не смотрел на соперника до схватки, никогда. Вот. Я должен себя настроить сам, не видя его, несмотря на борьбу встал в уголок, настраиваешься и все, вот. Ну, конечно, если ну, тренер такого не скажет, то ты стараешься, все, увидел, с кем ты будешь бороться и все, ищешь его, блин, где же он, какое оно, видеть его, во все дела, да, бывает страшно, были такие моменты. Ну, а как ты преодолеваешь страх? Ну, много, например, если у меня есть какой-то страх, то я выигрываю на мандраже. Вот. Где-то там случайно какой-то прием получился, который я вообще его не хотел делать. Когда ты уже полностью борешься, ты уже страхи забываешь. Вот. Это до сладки, да. А когда ты уже борешься, все, ты уже стараешься делать ну, все, чтобы, чтобы выиграть. Там уже без разницы. А уже во втором периоде там уже ты уже все. Ты уже, я, как бы, я уже знаю соперника, я знаю, что он будет делать. Я знаю, что мне можно сделать. Вот. И все, включаюсь в работу и в основном так вот, выигрываю. Когда было три периода когда-то в борьбе, то я первый, у меня такое постоянно было, и первый период практически, если хороший соперник, то я проигрывал первый период. Но второй и третий я уже выигрывал. Чаще всего так было. ще зарано підбивати підсумки, адже Вадим Кутішенко знаходиться практично на початку свого спортивного і життєвого шляху. Проте, в свої 17 він завдяки власній праці над зусиллям і впевненість завдяки людям, які поряд з ним, його батькам, тренерам, друзям, врешті-решт, досягнув немалих висот. В 16 років він став майстром спорту з вільної боротьби і цілком серйозно націлився на збірну України. В 17 став студентом національного університету. Державної податкової служби, отже, не лишень м'язами зможе забезпечити своє майбутнє. Ось такі вони герої нашого часу.